Старенький, який був начальником департаменту пенетенціарної служби, він подав позов до Адміністративного окружного Київського суду для того, щоб його назад поновили на його посаду і для того, щоб він, так як і раніше, знущався із людей, віддавав злочинні накази, катував їх. Ми цього не хочемо допустити. ми No. 20 минут назад в 10 минут 5 я позвонила и помощник э, судьи сказала, ожидайте, заседание будет. Ровно через 20 минут, вот сейчас половина 5, когда заседание должно начаться, сказали, что резко один из членов судьи заболел. Я так понимаю, там коллегия судей, и один заболел, и нас никого не хотят пускать. Кто компетентен в этом вопросе, давайте его сюда. Значит, давайте так. Я Много так, так понимаю, коллегия судей. Правильно, один из судей заболел. Есть другие, ищук заболел. Есть Погребниченко и еще одна фамилия. Пусть кто-то из судей придет и скажет в, пресс, в прессе, по какой причине перенесли заседание, когда следующее заседание, и на каком этапе вообще э, на сегодняшний день проходит вот это вот заседание сейчас. Люди хотят услышать и узнать, что происходит по данному заседанию. Оно открытое, имея все право знать. Поэтому будьте добры, не представителя, а одного из судей. Нам должен доступ везде быть, ибо это статья 227. Ука Украины. Можно взять за ухо и посадить. А можно не заниматься? Нет, а нельзя. нет, нет, Пообещайте, да. не не да. не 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 публично нет, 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 пожалуйста, нет, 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 судья нет, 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 Судья? нет, Кому нет, нет, Сказали, що засідання буде, чекайте. Люди приїхали, чекають. І ровно пів п'ятого забрали. Він офіційно станом на сьогодні знаходиться. А чому в 10-20-го це буде? не сказали нам, а сказали, чекайте, засідання буде. Всі чули, стояли. Ми хотіли зараз просто пройти на десь і вторий раз? ми пройдемо. Преса. Який дозвіл? Що треба? Який дозвіл має? Який треба дозвіл? Скажіть, будь Де голова суду? А де голова суду? Ви там телефон, телефонуйте. Ні, давайте сюди голову суду. Ви що смієте? Тут зібралися 30 чоловік. Одна голова суду. Їй дзвонити, а трубку не візьмете зараз. Высота. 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 Высота! Мы сейчас да. шины Высота. сюда притянем, мы сейчас тут устроим кипиш. Тогда она выйдет, правильно? И это будет правонарушение порядка. Так что делать? Вы объясните, в правовом поле ничего нельзя сделать. Начнем сейчас нарушать. Ну, на режим Вы проведите проведите нас тогда. таемности. Так, а проведите почему? Нас, не, есть режим таемности. Везде есть секретные спецчастины. Правильно, шановные? Везде не есть. В аэропорт. Это, это, это суд. Прессу не можно пропускать. Не провокуйте нас. основаниях Я не могу ничего сказать. Ну как это не сказать? Я не знаю.

Защищаешь, капитан опять получается продажных судей. Мы защищаем. В общем, еле-еле добились, еле вырвали, и то после того, как э, уже начали люди агрессировать, а по большому счету пришли не с войной к судьям, а с миром, просто объяснить ситуацию, что старенький Сергей на сегодняшний день, за своих три месяца, сделал в департаменте вообще во всей пенитенциарной службе.